Друзья, всем здорово, вы на канале АБ Engineering. В этом видео мы поговорим о стуках, доносящихся из двигателя вашего автомобиля, об их признаках, симптоматике, откуда они могут взяться и как же их правильно диагностировать. Дело в том, что каждый автомобильный двигатель обладает определенным ресурсом, по истечении которого требуется либо его капитальный ремонт, либо замена тех или иных крупных и дорогостоящих при этом узлов и агрегатов. И что первое, что второе связано, как я уже сказал, с достаточно серьезными финансовыми затратами. При этом в самом моторе возникают различные неисправности, то есть может появиться стук, о котором сейчас и пойдет речь, может из выхлопной трубы пойти сизый дым, белый дым, повысится расход топлива, повысится расход масла опять-таки, или может произойти потеря мощности. Давайте сначала разберемся, что такое стук в двигателе. Это удар одной детали о другую и, как следствие, очень высокие нагрузки в местах их соударения. Здесь необходимо отметить, что ударные нагрузки постепенно разрушают сопрягаемые поверхности, причем чем больше сила удара, тем быстрее они разрушаются. А поскольку эта сила зависит от величины зазора, то с его увеличением скорость износа деталей, конечно же, возрастает. То есть, другими словами, в большинстве случаев стук становится сильнее. Например, при износе соприкасающихся деталей ГРМ, которые изготовлены из высокопрочного материала, стук двигателя может не меняться ни по интенсивности, ни по характеру на протяжении длительного времени. А вот при износе мягких деталей, которые работают в паре с элементами из твердого материала, такие как, например, шатунный и коренной вкладыш, а также подшипники распредвала, посторонний звук достаточно быстро усиливается. Как правило, хорошие специалисты диагностируют посторонние шумы и в том числе стуки с помощью специального оборудования, которое называется стетоскоп. Сами же стуки можно разграничить по нескольким признакам. Как правило, это тональность, характер звука и его локализация, то есть откуда он сам по себе исходит. Если говорить о тональности, то это является достаточно косвенным признаком для определения причин поломки, потому что один и тот же звук, он может проявляться на разных моторах абсолютно по-разному. Например, на каком-нибудь 1,5-литровом корейском моторе стук коренных подшипников коленвала может звучать по одному, а на 3-литровом бензиновом немецком двигателе он будет звучать абсолютно по-другому. Если же говорить о диагностике по характеру стука двигателя, то здесь можно выделить постоянный стук, периодическое постукивание с той или иной частотой и эпизодическое проявление стука. В последнем случае я имею в виду удары, которые возникают неравномерно. Здесь надо понимать, что чем больше обороты двигателя, тем быстрее вращается коленвал и, соответственно, тем с большей интенсивностью будет проявляться этот самый стук. Эта самая частота вращения коленвала, она может как совпадать с частотой возникновения этих стуков, так и отличаться от нее. Также необходимо сказать, что звук может становиться более или менее интенсивным по своей силе, в зависимости от того, в каком режиме у вас работает мотор. То есть, когда вы даете газу и обороты повышаются, соответственно, стук может усиливаться. Когда же машина работает на холостых оборотах, этот звук может становиться тише. Также необходимо еще учитывать и условия, в которых находится ваш автомобиль во время его диагностики. Холодное это время года или же лето, прогрет у вас автомобиль или вы диагностируете его на холодную. Потому что бывают ситуации, когда вы заводите машину на холодную, особенно зимой, слышны какие-то страшные стуки, а по мере прогрева они все тише и тише становятся. И когда машина уже вышла на рабочую температуру, эти звуки либо вообще стихают полностью, либо их практически не слышно. Но бывают еще и обратные ситуации. Потому что в первом случае у вас еще есть время для того, чтобы покататься и попробовать продиагностировать самому, либо же доехать до ближайшего автосервиса. В случае же, когда у вас стуков на холодную нет и мотор вообще шепчет нормально, а по мере прогрева стуки эти начинают проявляться, вот здесь я бы рекомендовал посетить в ближайшее время нормальный автосервис, потому что, самое очевидное, что приходит в голову, масло на холодную густое, и поначалу оно работает как демпфер, соответственно, заполняя зазоры, и стуки эти не проявляются. По мере того, как масло прогревается и становится менее густым, зазоры эти самые, трущимся паром или стучащим паром, скажем так, становится проще его прожать, и эти стуки могут вылезать наружу, то есть вы их слышите. Вот в этом случае, конечно, в обязательном порядке в ближайшее время необходимо ехать в автосервис. Почему же на холодную, особенно в зимнее время года, двигатель шумит, а когда прогрелся, шумы и стуки пропадают? Дело в том, что у двигателя есть естественный износ деталей. И по мере прогрева, то есть когда он прогревается, эти детали расширяются и принимают нормальные зазоры. Соответственно, вот этот шум полностью исчезает.
Чаще всего, как я уже говорил, стук в двигателе на холодную, особенно в зимнее время года, связан с увеличенным зазором между стенкой цилиндра и поршнем. И происходит это, во-первых, из-за того, что у гильзы присутствует естественный износ, из-за чего расстояние между поршнем и цилиндром увеличивается, а во-вторых, из-за того, что поршни, как правило, сделаны из алюминия, и по мере прогрева этот материал достаточно быстро расширяется. Именно по этой причине звук буквально через пару-тройку минут прогрева двигателя исчезает. Также еще на холодную может греметь и цепь ГРМ, потому что на системах с гидравлическим натяжением цепи давление масла не сразу подается на детали ГРМ, и по этой же причине, кстати, могут щелкать гидрокомпенсаторы. Как правило, и тот, и другой звук при прогреве мотора, когда он уже вышел на свою рабочую температуру, они исчезают. Но в случае с гидрокомпенсаторами они также еще могут щелкать на горячую. В этом случае они, конечно же, должны быть заменены. Также еще бывает и обратная ситуация, когда на холодную машина работает ровно и тихо, а уже когда прогрелась, начинают вылазить какие-то посторонние шумы и стуки. И в этом случае владельцу такого автомобиля можно только посочувствовать, потому что, исходя из статистики нашего ремонтного цеха, ремонт каждой из вот подобных поломок, которые я сейчас перечислю, обходится в достаточно серьезную копеечку. Стук в двигателе на горячую в основном возникает в коренных подшипниках, в шатунных подшипниках, при треснутом поршневом пальце и при трещинах в юбках поршня. Также необходимо выяснить еще две вещи. Усиливается ли стук при увеличении нагрузки и прогрессирует ли он во времени. В случае, если ответы положительные, тогда у вас повреждены подшипники коленвала. Также еще стук может возникать, если вы заправились некачественным топливом на какой-нибудь сомнительной заправке. Здесь есть два пути решения. Доедьте до нормальной заправки и залейте там бензину с более высоким октановым числом. Там это все дело перемешается и проблема исчезнет. И второе, до любого магазина или до той же заправки доезжаете, покупаете присадку, которая повышает детонационную стойкость бензина, и ее заливаете. Также причина должна уйти. Далее следует сказать, что двигатель также может издавать посторонние шумы, в том числе и стуки, работая только в режиме холостого хода. И зачастую, я подчеркиваю, зачастую, но не всегда, такая симптоматика не свидетельствует о какой-то серьезной поломке в двигателе вашего автомобиля. Откройте капот, заведите машину и обратите внимание на навесное оборудование. Это может подстукивать, задевать обо что-то шкив генератора, подраскрутиться шкив коленвала, если вам кто-то криворукий ремень ГРМ менял. Элементарно вот это вот кожух газораспределительного механизма тоже может немножко об двигатель, об металлическую его часть биться, потому что, как видно, он сделан из пластика. Опять-таки, самое простое, защита картера, она также может немного примяться из-за сугроба и бить вам там по глушителю или по нижней части двигателя. В общем-то, другими словами, если у вас двигатель стучит только на холостом ходу и при этом не проявляется какая-то другая симптоматика, в дополнение к стуку, там подтекание масла где-то в районе двигателя, слабовины его там с подклапанной крышки, наличие масла в антифризе, наличие эмульсии в масле, сизый дым, то вероятность того, что у вас случилась какая-то с двигателем серьезная поломка и вылез только один стук, и при этом он проявляется только на холостых оборотах, она очень мала. Дайте газу, если этот стук, как правило, должен также еще проявляться и на высоких оборотах. Итак, для максимального понимания всего того, что было сказано в этом видеоролике, предлагаю немного систематизировать всю эту информацию и придать некую локализацию всем этим симптомам, о которых шла речь. То есть, чтобы вы понимали, откуда конкретно тот или иной симптом должен быть слышим. И начнем с детонации. Как я уже говорил, это достаточно звонкий металлический лязг, который увеличивается под нагрузкой двигателя. При этом главная причина появления этого лязга является заправка некачественным топливом. Второе. Клапана. Звонкий звук, который доносится с верхней части мотора, учащается при повышении оборотов, и чаще всего он не зависит от степени нагрузки мотора и от степени его прогрева. Третье. Гидрокомпенсаторы. Достаточно приглушенной тональности щелчки, потому что стуками я бы их не назвал, эти звуки, доносятся, как правило, с верхней части мотора и имеют свойство пропадать либо во время прогревания двигателя, когда он полностью прогрелся, либо при перегазовках. Четвертое. Распредвал. Это приглушенный стук, доносящийся с верхней части мотора, частота которого в 2 раза меньше, чем обороты двигателя. Пятое. Повреждение коленвала. Как правило, проявляется более глухим стуком, доносящимся снизу двигателя.
Лучше его слышно на холодную, немного похуже слышно на прогретом двигателе. Но самый важный момент: на прогретом двигателе стук все равно не исчезает. Шестое. Пальцы поршней зачастую характеризуются звонким стуком горячего двигателя при резком нажатии на педаль газа. Область локализации, как правило, это середина мотора, где находится блок цилиндров. Седьмое. Вкладыши шатунов — это приглушенные звуки, доносящиеся с нижней части двигателя, которые проявляются при резком сбросе газа с высоких оборотов. Восьмое. Поршни. Глухой стук, доносящийся из центра двигателя, который также может еще сопровождаться щелчками. При нагреве двигателя также имеет свойство немного стихать за счет температурного расширения металлов. Девятое. Шкив коленвала. Глухой стук из нижней части мотора. Практически всегда он сопровождается течью из той же нижней части двигателя. И десятое. Привод масляного насоса. Это звонкий стук, который ускоряется при повышении оборотов двигателя и не зависит от его температуры. Симптомы и звуки сами по себе похожи на неисправности клапанов, однако звук доносится с того места, где установлен, собственно, сам маслонасос. И еще хочу сказать небольшую ремарку, что если вы не являетесь каким-то крутым мастером или асом по ремонту двигателей внутреннего сгорания, то не следует заниматься самодиагностикой, потому что последствия могут быть очень печальные, потому что даже сами мастера зачастую по стуку не всегда могут определить причину этой поломки. Как правило, требуется разбор мотора, его дефектовка и так далее. Поэтому доверьтесь лучше хорошим мастерам. Друзья, кому это видео оказалось полезным, поставьте лайк, подпишитесь на канал и можете написать также какой-нибудь приятный комментарий. В случае, если по ходу ролика вы услышали от меня какую-то оговорку или вам есть что добавить к уже вышесказанному, обязательно напишите также об этом в комментариях, для того, чтобы другие товарищи, заходя на этот видеоролик и читая комментарии, могли образовываться и узнавать что-то новое. Всем спасибо за просмотр, не забывайте подписываться и удачи!